Мне потребовалось посмотреть один тикток, чтобы это понять. Не обязательно чистить цепи и звезды. Смазка обладает более вяжущими свойствами, что затрудняет работу цепи. Сложнее, чем даже без смазки. А что касается парафина, это вообще сплошное разочарование. А от жидких смазок вообще нету никакого толку. Если ты хочешь быть быстрее, выше и сильнее, то забудь про эту смазку, чистку трансмиссии и наслаждайся аналоговым скрипом в цифровом мире. Подписывайтесь на Илья Крут, он рассказывает много интересного. Крут Тим.